Эта странная планета могла иметь сверхзвуковой ветер в атмосфере испаренной породы. Лавовый океан, атмосфера испаренных горных пород, сверхзвуковые ветры и каменные ледники тоже. Ученые думают, что они определили мир лавы настолько драматичный, что он может похвастаться тонкой, региональной атмосферной испаренной породой там, где он находится ближе всего к своей звезде. Эта экзопланета называется К2-141b и была первоначально обнаружена в 2017 году. Мир примерно вдвое больше Земли, но вращается так близко к своей звезде, которая на один класс меньше нашей собственной, что она совершает несколько петель за каждый земной день. С той же самой поверхностью, постоянно обращенной к звезде. Теперь, по прогнозам ученых, эти факторы означают, что 2/3 поверхности К2-141b постоянно освещены Солнцем, настолько, что не только часть мира покрыта океаном лавы, но и некоторые из этих камней могут даже испариться. Все каменистые планеты, включая Землю, начинали как расплавленные миры, но затем быстро охлаждались и затвердевали, сообщает в собственном заявлении Николас Коэна, планетолог из университета МcGill в Канаде и соавтор новой статьи. Лавовые планеты дают нам редкую возможность заглянуть на эту стадию планетарной эволюции. Ученые, стоящие за новыми исследованиями, хотели понять, какая атмосфера может быть у такого горячего мира и как земные инструменты будут видеть его. К2-141b был заманчивой целью, потому что он был изучен как миссией К2 космического телескопа НАСА Кеплер, так и космическим телескопом Спитцера агентства. И атмосфера особенно интригует, потому что ученые считают, что предстоящий космический телескоп НАСА Джеймс Уэбб, который должен быть запущен в конце следующего года, сможет анализировать компоненты далеких планетарных атмосфер. Исследователи начали с того, что до сих пор было установлено в отношении К2-141b в предыдущих изысканиях. Например, плотность планеты примерно такая же, как у Земли, поэтому кора может быть смоделирована как чистый кремнезем, а в качестве достаточно упрощенного представления. Затем ученые выяснили, как может выглядеть поверхность. В этой работе были учтены такие сложности, как факты, что планета находится так близко к своей звезде, что более половины поверхности мира может быть освещено Солнцем, возможно, даже 2/3, подсчитали исследователи. Согласно расчетам команды, такой постоянный свет и тепло означает, что в мире, вероятно, есть океан магмы глубиной в десятки миль или километров. Затем исследователи смоделировали, как здесь будет выглядеть атмосфера на основе 3 потенциальных основных ингредиентов, все из которых являются обычными для кора каменистых планет. Ученые посчитали, что все 3 случая могут поддерживать атмосферу со скоростью ветра выше 1,1 мили, то есть это 1,75 км в секунду, что намного выше скорости звука на Земле. Исследователи посчитали, что на краях атмосферы, где температура падает, газовая порода будет достаточно остывать, чтобы выпасть на поверхность в виде осадков. Если атмосфера преобладает диоксид кремния в атмосфере, да, или окись кремния, что осаждение будет в основном попадает в океан магмы, но если атмосфера является преимущественно из натрия, а планета будет выглядеть еще более странной. Твердым сочились натрий спиной к океанам, как ледники здесь на Земле, сообщают ученые. Но все это моделирование было сделано не только для того, чтобы представить, как может выглядеть поистине странный мир. В конце концов, это наука. Исследователи хотели сравнить собственные модели с текущими и прогнозируемыми возможностями наблюдения массивных космических телескопов. Здесь ученые настроены оптимистично. Они называют К2-141b
особенно хорошей целью для атмосферных наблюдений. И у исследователей даже есть способ скоротать время до запуска космического телескопа Джеймса Уэбба, говорится в заявлении. Они получили данные наблюдений космического телескопа Спица, которые должны помочь определить температуры дневной и ночной сторон планеты, пояснив, как модели могут соответствовать действительности.